Урок 1. Школа служителя. Давайте откроем, пожалуйста, сегодня притчи. 24 глава, 3 стих. Как мне лучше назвать эту тему? Первый вводный тему. Наверное, приложи свою дорогу к успеху. Сам приложи свою дорогу к успеху. Сам. Приложи или прилагай? Проложи, да. Проложи свою дорогу. Проложи свою дорогу к успеху в жизни. Сам проложи свою дорогу к успеху в жизни. Сам. Это в деле Божьем, это вообще во всяком деле. 3 стиха по 7 стихе. Это притча 24. Мудростью устрояется дом, и разумом утверждается. Это основное, то, что я говорю. Мудростью устрояется дом, и разумом утверждается. И с умением внутренности его наполняются всяким драгоценным и прекрасным имуществом. Человек мудрый силен, и человек разумный укрепляет силу свою. Поэтому обдуманностью веди войну твою, и успех будет при множестве совещаний. Для глупого слишком высока мудрость. У ворот не откроет он уст своих. Читай еще раз. Мудростью устрояется дом, и разумом утверждается, и с умением внутренности его наполняются всяким драгоценным и прекрасным имуществом. Человек мудрый силен, и человек разумный укрепляет силу свою. Поэтому с обдуманностью веди войну твою, и успех будет при множестве совещаний. Для глупого слишком высока мудрость, у ворот не откроет он уст своих. Спасибо. Теперь мы будем говорить про успех, о том, как проложить свою собственную, как сам проложить свою дорогу к успеху в жизни. Но для этого всего, если мы хотим что-то состояться, мы хотим состояться в чем-то, и мы хотим что-то серьезно делать, надо все равно нам навыки какие-то, надо нам Божью мудрость. Не просто те мудрости, которые люди получают в университете. Я хочу вам сказать, я закончил университет, и когда я учился на журналиста, мои профессоры, они говорили, что ты рожденный философ. Другой говорит, ты рожденный журналист, специалист. Ерунда все. Я закончил там как лучший студент. Среди русских студентов и среди иностранцев. Там было около 100 стран учили в нашем университете тогда. И все равно, все то, что я получил, хотя 6 лет, разный диплом, все. Но то, что Бог мне дает знать, каждый месяц, или каждый год, скажем, каждый год, из Библии, намного больше, чем то, что я за 6 лет в университете. К чему я веду? Я имею в виду, что если ты будешь толковый в Божьих вещах и в Слове Божьем получить и опираться на Божью мудрость, ты не уступишься нигде. Ты не уступишься в ворот. Это я учился, да, отлично. Это еще не говоря о тех, которые учились еле-еле в университете. Видите? Поэтому это не то, что решает. Если ты найдешь свой путь в Слове Божьем, ты найдешь Божью мудрость. Ты нашел самую главную мудрость. Конечно, я не говорю о технических вещах. Конечно, ты не можешь стать инженером, читая Библию одну. Конечно, ты не можешь стать, допустим, врачом, читая Библию одну. Ты не можешь стать журналистом, просто читая Библию. Но это понятно. Но я говорю про мудрость. Я не говорю про познание. Я не говорю просто за знания или за навыки. Я говорю за мудрость. Так? То есть мудрость — это то, что правит миром. Конечно, мы знаем, что есть мирская мудрость, но настоящая мудрость, которая будет не просто сегодня, но которая пройдет испытание времени и выдержит
мире, нестабильном мире, это только Божья мудрость. Аминь. Так что, когда мы говорим о том, чтобы мы проложили свою дорогу к успеху, прежде всего я хочу, чтобы вы знали, что успех это не загадка. Это не в гадании. Это не загадка, это не в гадании. Успех случайный не бывает. Вы знаете, когда я рос в Африке, я разные программы лотереи были. Наверное, здесь тоже есть теперь. Гороскопы разные. Я купил все книги гороскопы, когда я учился в колледже. Изучал, какие. Потому что каждый везение какое-то искал. Счастье какое-то. Счастливый день, счастливый случай, счастливая работа, счастливая свадьба, Все вещи по случайности. Но настоящий успех это не случайность. Я еще просто вы это отметили себе. Настоящий успех не случайность. Не случайность. Успех не бывает случайностью. Нужно идти к успеху. Я все эти книги смотрел, я рассмотрел, я пытался научиться, как хорошо играть на лотерее, как гадать, такие вещи, заполнить эти кроссворды и так далее. И я думал, что это принесет, может быть, выиграю, кто его знает, вдруг. И есть некоторые люди, которые на этом деле построили вообще всю свою жизнь. И они стали не только гадателями, они стали вообще азартными игроками. И некоторые из них стали чуть независимыми из-за этого дела. Потому что они ищут случайных успехов. Они не хотят заработанный успех. Они хотят случайный успех, подарок они хотят. Но, может быть, среди нас есть люди, которые это самое, раньше гадали тоже. Или которые занимались, вот этим, лотереей или, то, что играют карты. В общем, как это называется? Азартные. Вот, может быть, есть люди, которые занимались азартными играми, которые искали счастье случайно. Но давайте посмотрим, может быть, есть такие люди, просто послушаем их свидетельства. Они вам расскажут о себе и расскажут о других людях, которые они знают, которые зарабатывали деньги легкими способами, легкими путями. Или, может быть, просто люди, которые занимались здесь бизнесом раньше, и которые знают своих подопечных, которые легкими путями зарабатывали деньги. И если они будут добры к вам или к нам, они также смогут нам сказать, на каком этапе они сейчас находятся, насколько они теперь стоят. То есть, насколько эти успехи и эти бизнесы или эти их легкие деньги, куда их завели, насколько они еще высоко стоят, насколько далеко они еще стоят. Вот люди, которые легкими путями зарабатывали деньги. Есть ли кто-нибудь, кто может, я бы пару слов сказать нам ответить, просто пару примеров, если вы знаете. Давай. Еще кто-нибудь есть? Может быть, вы занимались азартными или бизнесом? Будьте благословенны. Я думаю, ни для кого не секрет, что алкоголь – это довольно прибыльный бизнес. И в свое время я занимался продажей контрабандного алкоголя. Должность была небольшая, но по сравнению с другими заработок был очень хороший. И мои друзья хорошие были владельцами, сказать, этого бизнеса. И на их примере и на своем я убедился, что легкие деньги действительно уходят очень быстро. И не туда, куда нужно. То есть, когда друзья подсчитали, сколько денег они прогуляли, прокутили, пропили за год, это получилось порядка $150 тысяч. Из этих денег преподало мне гораздо меньше, в общем-то, потому что большую часть их мы пропивали и прогуливали в ресторанах. Поэтому сейчас я на полном нуле, наравне с полом. Абсолютный ноль. Вы знаете, я просто счастлив, что это все так благополучно закончилось. Потому что я просто видел результаты, я в шоке просто. Чем это заканчивается? Легкие деньги никогда к добру не приводят. Это точно, это 100%, даже 101%. Правильно. Я согласен с ним.
Легкие деньги очень легко приходят, но если честно, по Слову Божьему, такими же легкими путями они уходят. До того, как мы вернемся к притчам, которые мы читали, давайте посмотрим подтверждение этого свидетельства в Псалом 110. Псалм 110. Или, может быть, есть кто-то, кто тоже очень подтвердит такое свидетельство. Может, вы знаете таких людей, которые зарабатывали, были, стояли очень высоко, а теперь очень низко. 110. Мы будем читать 4, и там, вернее, 7 и 8 стихи. Можно свидетельство маленькое? Будьте благословенны. Я делаю короткое свидетельство. Я сталкивался с тем, что я сам играл в карты на деньги, на большие деньги. Вот. И я не зарабатывал, это не было для меня смыслом зарабатывания, но я знал людей, которые зарабатывали и очень большие деньги. За день можно было заработать почти $1 миллион в карты. Играли на очень большие деньги. Я знаю людей, которые за один день расставались с жизнью, расставались со всем, что они имели, продавали себя, своих жен, детей в рабство. Вот. Сейчас из тех 5 человек, кого я знал очень близко, в живых осталось 2. 1 в Америке, 1 в сумасшедшем доме. В сумасшедшем доме. До сих пор играет непонятно с кем. Вот то, что я видел, я знаю этих людей, они могли иметь в день, это было в советское время, когда играли рублями. Вот, играли рублями, человек выигрывал, вот на моих глазах, по тем временам 5 миллионов рублей. Это не машина, это бюджет города был. Какой машина? Это не машина, конечно. Тогда же это было 68 центов. Один рубль тогда. Это миллионы конкретно. По черным или по официальным. Действительно, я согласен. Вы знаете, почему это так? Потому что Псалом 10, 110 вернее, 7 и 8 стихи говорит: дела рук его истина и суд. Я читал эту проповедь в какой-то церкви. Я еще в нашей церкви не читал, по-моему. Дела рук его истина и суд. Все заповеди его верны. Тверды на веки и веки, основаны на истине и правде. Верны. Тверды на веки и веки, основаны на истине и правоте. Да. Обратите внимание на 7 стих. Первое слово какое там? Дела рук его. Кто знает, о ком речь идет здесь? О Боге. Дела рук Бога имеет одну характеристику. Характеристики все дела рук Божьи заключаются в том, что они истина, они есть правда, то есть истина, суд, то есть справедливый. Кроме того, они верны, так? А вот 8 стих, самое главное, что я тебе сказал, они тверды на веки и веки. Тверды. Дела рук его, 8 стих теперь, тверды на веки и веки, основаны на истине и правде. Почему дела рук Бога тверды на веки и веки? Это как мы. Бог создал нас, мы не умрем. Даже если ты убийца, ты не умрешь. Ты будешь жить вечно, а тебя в аду, конечно. Это равнозначно смерти. Но ты будешь жить вечно. Потому что мы дела рук Бога. Дела рук его тверды на веки и веки. Это и написано. Почему? Потому что основаны на истине и правде, и правоте. Братья и сестры, все, что человек заработал, или выигрывал, или использует, не на основе истины и правды, все они временно. Напишите себе, чтобы вы просто знали на всякий случай, может пригодиться. Все авторитеты, все влияния, все деньги, все, я не знаю, что еще, знакомств, все, я не знаю, что еще люди зарабатывают, все удовольствия какое-то временное, они все фальш. Это всего лишь как, когда у нас была 5 лет, как называется, то, что мы написали 5,
воздушные шарики. Не нужно, чтобы, если ты хочешь разбираться с воздушным шариком, тебе не нужно взять пистолет Калашников. Иголочка, да? Восьмитоненькая иголочка. И все. Просто он выглядит такой большим. Ты думаешь, о боже мой, что за большой шарик летит наверху. Ты думаешь, давайте мы, наверное, будем сражаться с этим с пулями. Но, ты тратишь свое время. Потому что у него нету силы, нету содержания, нету сути, нету конкретности, нету содержимого. Для того, чтобы разбираться с такими как, шариками, просто возьми иголочку, суни туда, все на своем месте. Вот, точно таким образом и бывает с теми дешевыми, заработанными авторитетами, деньгами и так далее. То, что они говорили, вот это почему так происходит. Потому что единственные вещи, которые будут жить надолго, которые будут твердо стоять, и утверждены навеки, и навеки, они должны быть созданы по Божьим признакам. А как Бог, потому что Божьи вещи вот такие твердые. А почему? Что значит, как это создать? По правде и истине. Они должны быть утверждены. Все цивилизации, которые были созданы на войны, на убийства и так далее, они рухнули. Вроде бы уже империя, что еще хочешь? Было время, когда латинский язык был вообще язык мира. Весь мир говорит на латино. Даже службу Богу, ты не можешь молиться Богу. Считается, что Бог не услышит, пока ты не будешь помолиться на латино. Серьезно? Такое даже было. Теперь, кто из вас знает латинский язык? Один человек. Два. Остальные только по уроке медицины они возвращают некоторые латинские слова. А это, наверное, тоже медики, правильно? Они же не священники. Представьте себе, если 1/3 часть мира говорит на одном языке, куда они исчезли? Что случилось? Потому что ты не обойдешь Божьего принципа. Никак. Никуда не денешься. Как это? Вся Европа говорит на латинском. Ну, кроме некоторых стран. Советский Союз, бывший, то же самое. Но Латинская Америка вообще об этом не будем говорить. Весь мир говорил на латинском. Даже в Африке говорили на латинском. У меня есть предки, которые на латинском говорят. На сегодняшний день, если ты найдешь люди, которые говорят на латинском, и они не медики, они учили и умеют говорить, это значит, они уже скоро перейдут в иной мир туда. Только старики и все. Люди, которые уже теперь живут в настоящее время, все это, потому что это было пережитки Римской империи. А Римской империи нет, потому что это все другие империи, которые вот, построены на основе отвоевания, неправды, насилия, лжи, не видишь испытания времени. Все уйдет. Вот это как Советский Союз. Вот мы с вами же, это самое, но практиканты уже, то есть, собственный опыт, то есть, имен. Божьи дела утверждены на веки и веки, только потому, что они утвердились на основании, вернее, на правде и истине. Аминь. Так что не ищите легкий успех. Братья и сестры, давайте как церковь Божья, как церковь Иисуса Христа, как церковь Слова Веры, научимся, каким путем приходит истина. Я вам скажу, каким путем. Или какими путями приходит истина. Успех. Настоящий успех. Настоящий успех приходит только через труд, только через
Truth. Hard work, you know. Тяжелая работа. Hard work. Тяжелый труд. Труд. Самоотверженный труд. Посвященное сердце. Труд, куда вкладывается, или вкладенный, да? Вложенный, куда, труд, куда вложены сердце, пот и душу. Вот такой труд. Это один способ, как успех приходит. Но одним трудом успех, не только одним трудом успех приходит. Успех приходит трудом. Так, один. Второй. Настоящий успех приходит и трудом и постоянное обучение. Или как это? Да, обучение, учиться. А? Да, я не соглашаюсь. Как? Да, непрестанное, постоянно усовершенствование, или как постоянно учеба. Человек, который хочет быть успешным, должен заниматься, должен заниматься постоянным учением, пребыванием в учении, постоянное обучение, самообучение, постоянное самообучение и самоусовершенствование. Это правда. Если вы думаете, что я живу и проповедую по результату того, что я учил и проповедовал в прошлом году, вы ошибаетесь. И в этом и заключается тоже причина неуспеха и поражения многих служителей. Вы заметили, пастора, которые здесь с самого начала, через какое-то время я всегда собираю нас на какое-то учение определенное. То есть пасторское, лидерское, что-то. То есть каждый год, хотя бы раз или два раза в году, мы очередное устраиваем учение, очередное устраиваем воспитание, очередное устраиваем новые программы, какие-то обучения, семинары и так далее. Почему мы это делаем? Это есть двигатель успеха. Мы можем работать тяжело. Мы работаем постоянно, так? Но если мы не будем проводить, допустим, такие обучения, такие семинары, такие самообучения, самоусовершенствования друг друга, мы не будем иметь настоящего прогресса. Мы можем работать, это получается один труд, который изнуряет. То есть мы просто будем истратить себя, мы истратим себя, мы будем изнурить себя. Но когда к труду и к работе прилагается еще и знание, и мудрость, тогда утверждается дом. Теперь давайте вернемся теперь в этом месте Писания, которое мы начали. Притчи 24. Притчи 24 с 3 стиха. Теперь я начинаю свою проповедь, получается. 3 стих. Мудростью устрояется дом. Оказывается, дом устрояется не кирпичами. Не слышали о таком? Дом устрояется, Бог говорит, мудростью. Дом устрояется мудростью, но еще интереснее, что дальше. Мудростью устрояется дом, и разумом этот дом же утверждается. Мудростью устрояется дом, а утверждается он разумом. Вы знаете, что и мудрость, и разум имеют взаимоотношения. Вы это знаете, да? Но если мы поймем, что и мудрость, и разум имеют взаимоотношения и близкие или родственные слова, то есть они родственники, если мы это поймем, что они родственные слова, представьте себе, что мы не обойдемся, мы не построим, никто не построит, тем более утвердить, утверждать дом любой. Это не бой без мудрости и разумения.
Это значит, когда говорится о доме, имеется в виду не только физические вот такие строения. То есть, допустим, семейный дом. Это значит, семья, это как дом. Вот, скажем, дом семьи или семейный дом, то есть семья, брачный дом, может построить, только строится мудростью, утверждается разумением. Или вы возьмете церковь как дом. Любой дом утверждается мудростью. Строится мудростью, утверждается разумением. Любое служение, это как дом. Возьми, что можно еще брать? То есть возьми любое строение, социальное, общественное, политическое, физическое, материальное, финансовый дом. Любой дом, любое строение, Библия говорит нам, как оно строится. Любой дом строится мудростью, утверждается разумом. Так что не ищитесь, не скажите, что, не думай, что ты перепрыгнешь это. Не думай, что у тебя просто получится, потому что тебя зовут Света, Или как-то тебя зовут, Не зовут Счастливый, или не зовут Sunday Счастливчик, значит. Значит, если тебя буду звать Sunday Счастливчика до завтра, то не имеет значения. Ты не можешь обыграть Бога. Ты не можешь обойти Божьего принципа. Есть некоторые из нас говорят, я существую как-то, да существую, вот как-то буду существовать, вот как-то доживу, вот как-то. Ты себя не делай позу. Ты разрушаешь себя тайно. Ты внутренне деградируешь. Это не идет на тебя позу. Так что, постоянный поиск знаний, постоянный поиск обучения, мудрости, познания – это путь к успеху. Это путь к успеху. Постоянный поиск. Постоянный поиск. Постоянный жажда к учебе. Постоянный жажда к работе. Постоянный жажда к саморазвитию. Постоянный жажда к тому, чтобы что-то другое новое получить. Чтобы что-то новое. Найдите любого успешного человека в мире. Настоящего успешного. Не то, что, как... Я не хочу назвать фамилии. Вот как украинские миллионеры, которые были в прошлом году миллионеры, теперь просят, еле-еле существуют. Или в Израиле на дотации живут теперь. Или в Америке уже безработные. Не это мы говорим. Настоящие успешные люди, они люди все считающие. Они люди, которые постоянно поискают, постоянно улучшают себя, постоянно усовершенствуют себя, постоянно работа над собой. Потому что путь к успеху заключается в трудом, так тяжелый, то есть хороший, посвященный труды, куда человек влаживает себя. С одной стороны, и с другой стороны заключается в постоянном развитии, самообучении, постоянно непрекращающем поиске учебы. Любой человек, как только что человек остановится и будет доволен тем, где он находится, или уровень его, или знания, или что. Как только что он прекращается искать знания и искать мудростью, и будет доволен, как он есть, все, потолок, он дошел до потолка, то есть он больше не двигается вперед, все, просто. Поэтому мудрый человек всегда учится. Мудрый человек. Поэтому Библия дана нам. Чтобы мы всегда можем, хотя бы на Библии, через Библию, открывать себе новые горизонты. Потому что каждый раз, когда ты читаешь Библию, поэтому мы читаем Библию каждый день, чтобы мы могли обогащаться. Не просто знать очередное местописание. Нет, чтобы мы могли совершенствоваться, двигаться вперед. И так далее. Это очень важно. Это есть к успеху, потому что человек, который открывает себя новые горизонты, открывает себя то, что он неизведанный, вчерашний неизведанный, тогда будет творить это завтра. Он постарается осуществить это в его жизни. То, что он выяснил для себя сегодня, он захочет превратить это в жизнь завтра. То, что он открыл себя вчера, он захочет это делать послезавтра. Вы понимаете меня?
Поэтому то, что, о чем мы будем учиться на эти дни, это, я думаю, будет урок эти 3 месяца продолжаться или 2. Я думаю и надеюсь, что они помогут нам не просто в церкви, в строении церкви, они помогут нам вообще в жизни. Что есть вообще в своей жизни, вообще состоится как личность, как человек. Я абсолютно верю, что каждый человек может быть успешным. Я абсолютно уверен, что каждый может тебя найти в жизни. И ты не обязан остановиться и говорить, что все, я уже достиг своего. Нет. Каждый из нас может увеличиваться. Это вообще преступление. Любому человеку говорить, что все, я уже не могу больше достичь. Я уже свое достиг. Я уже не могу расти. Я уже дорос. Это преступление против себя. Это преступление против Бога. Это преступление против Бога, потому что Бог тебя создал незаконченным потенциалом. Или как это сказать? Да? Незаконченным потенциалом. То есть неограниченным потенциалом. То есть Бог каждого человека создал с потенциалом прибавлять. И вы знаете, трагедия человека заключается в том, трагедия человека не заключается в том, что у него нет потенциала. Или у него нет чего брать, или чего развиваться. Трагедия человека заключается в том, что потенциал, который естественно, однозначно в нем, он отказывает его развить. Ведь никто из нас, какие бы мы ни были способны, включая меня, никто из нас, пока мы не увидимся с Иисусом, все равно не сможет использовать весь свой потенциал. Но успех человека и во многом зависит от того, насколько ему удалось или удался раскрыть весь, не весь, может быть, полностью, но по мере, насколько ему удалось, сколько потенциала ему удалось раскрыть в себе. Большой процент того, что ты достигнешь, не потому что у тебя нет этой способности, но насколько у тебя есть желание, хватило силы духа, или насколько ты открыл и использовал свой потенциал. Так что, поэтому иногда опасно, и иногда очень, это вообще дьявольское такое, как вам сказать, дьявольский обман людям, когда он тебе дает работу какую-то. Ну, вот, у тебя, ты старший инженер, допустим, или ты уже старший здесь, сиди себе, выпивай, гуляй, ты уже достиг потолок, короче, то есть, теперь что тебе еще надо? Ты уже, тебе работа, тебе гарантирована зарплата, ты можешь всю жизнь проработать, и сколько тебе надо будет тебе. И мы всегда думаем, что значит я уже состоялся, значит, я уже переехал. Но. Ты обманут в самом себе. Я говорю, что это предательство Бога и себе. Почему себе? Потому что как только что человек прекращает расти и говорит, что я уже безопасен, я уже ограничен, я уже застрахован, я уже приехал, я уже достиг. С того же времени этот человек начинает деградироваться внутри. Получается, все равно движение происходит. Движение происходит в жизни каждого человека. Если ты не двигаешься вперед со временем, и ты стоишь на месте, и думаешь, что все, ты ничего не теряешь, ты теряешь. Кто из нас когда-то ехал в автомобиле, или в автобусе, или вообще в транспорте? Так, мы все приехали сюда на транспорте. Хорошо. Вы поймете мой вопрос. Хорошо. Кто когда-то ехал в транспорте и проехал или ездил мимо остановки, любой остановки, люди, которые стоят или просто ходят пешком на улице, или просто стоят на остановке, то быстро, когда ехал мимо, проехала мимо остановки или людей, стоящих на остановке, или
людей, ходящих пешком на улице. Вы ездили мимо людей, правильно? Все без исключения. Правильно. Есть такой эффект движения. Когда ты в транспорте и в автомобиле или быстро ездишь и проезжаешь мимо людей, которые стоят, а такое впечатление, что они что-то выбрасывают назад, каким-то скоростью большой. Вы не заметили, когда особенно в детстве? А? Как будто они летают. Это ты едешь, как будто они летают. Или, хорошо, может быть, это сложновато вам понять. То когда-то ездил на поезде. Да, хорошо. Очень часто, когда мы ездим на поезде, некоторые думают, пастор издевается. Не. Я просто люблю донести окончательно, чтобы уже конкретно дошло. Хорошо? Да. То есть, чтобы понял с каждого, даже самый тупой, чтобы он понял. Поэтому я и говорю, что если ты будешь учиться, ты станешь успешным все равно. Каким бы ты ни был от бомжей с улицы, все равно будешь успешным. Если вы ездили на поезде, да? А вы кто-то ездил, когда есть соседний поезд, который стоит, а твой поезд тронулся. Ты в этом поезде, который тронулся, вам когда-то или когда-нибудь показалось такой эффект движения, вроде бы не ты, а? Как, вроде бы ты стоишь, а ты ездишь. Правильно? Вроде бы тут проехал мимо тебя, да? А на самом деле это ты едешь. Вы были такой? Или наоборот? Вот. Потому что, хотя это стоит, такой эффект происходит, он ничего не двигается. Но потому что ты двигаешься, ты думаешь, что, или наоборот, То есть он стоит, никуда не едет, но движение все равно происходит. Ты уехал, его же нет. Ты уже оставил его, ты уже поехал. А он еще там стоит. Но движение, вот, почему я это говорю, что за сравнение? Вот эти примеры с автобусами, или с транспортом, и с поездом, это показывает нам, как время работает. Если ты стоишь на месте, ты думаешь, что весь мир тоже стоит, ничего не происходит. Вот Украина деградируется. Но ты так думаешь. На самом деле движение происходит все равно. А ты думаешь, у меня потолок, я уже приехал, у меня все. Но на самом деле ты не двигаешься, но время двигается. Время идет. А время само по себе, дни и сутки, и часы, это движение. Вот как поезд, который двигается, и ты стоишь, и ты думаешь, что никто не двигается. Не. То есть все время двигается, поколение двигается, все двигается. Ты можешь не осознать. Ты сидишь в поезде, твой поезд двигается, ты думаешь, что нет. Ты думаешь, что это соседний поезд двигается. Нет, это ты двигаешься. И если ты стоишь здесь, потом ты обнаружишь, что ты уже ветхим стал. Ветхим, есть такое слово. А потом нужно было только, чтобы кто-то дотронулся до тебя, ты уже рухнул. Тебя уже не берут на работу, никто. Рассыпался, короче. Дотронулись, уже ты все, рассыпался. Почему? Потому что ты не двигался, когда нужно было двигаться. Ты время двигалось, все шло вперед, а ты теперь, когда ты уже очнулся, нужно работать. Теперь уже говорят, надо уметь работать на компьютере. А вы умеете работать на компьютере? Какой компьютер? Я же не секретарша. Сиди там. Мир уже ушел. Ну, это как пример, Моя не компьютер, но вообще так и бывает в жизни. Вы понимаете меня, да? Так бывает в жизни. Мир, время двигается вперед. Значит, если мы стоим на месте, мы все равно теряем. По-любому ты теряешь. Поэтому мы говорили, что успех приходит, когда человек настраивает себе правильное мышление. Допустим, почему я это учу? Чтобы у нас могло быть правильное мышление.
Если я поправлю мое мышление, если я изменю, как я думаю, и я пойму, что успех не приходит без труда, значит, я не буду ждать больше лотереи. Я больше не буду ждать счастливые случаи. Я теперь начну трудиться. И даже если ты не знаешь, как работать на компьютере, потому что ты трудишься, ты все равно найдешь свое место в жизни. Но если я только тружусь, и у меня нету знания и навыки, это то же самое, что я хочу строить дом без мудрости. Или утвердить его без разумения. Не нужно приобрести навыки. Не нужно приобрести знания постоянно. Для чего? Потому что я просто выбью в системе. Если я только буду трудиться без знания, я недалеко пойду. Потому что мудрость, почему, допустим, давайте возьмем дом. Как это понять? Вот это конкретное местописание. Что дом строится мудростью и утверждается разумением. Очень просто. Мудростью дом строится на самом деле. А разумением утверждается. Кто из вас знает, что настоящий дом и современный дом строится дважды? Мудростью и разумением. Вот, он понял. Сначала в проекте, в чертежи, а потом это воплощается в жизнь. Дай ему аплодисмент. Это правда. Вот то, что имеется в виду. Дом строится мудростью. Почему строится? Потому что в чертежах, проектах, архитектуре и так далее, нужно, чтобы сначала было, что ты хочешь строить вообще. Ты говоришь, я хочу строить дом. Вот это дом. На тебе дом. Теперь, если ты просто, это твое понимание дома, где ты будешь жить, покажи мне, где твои кухни здесь. Только в такой зал. Твое понимание дома, это зал. Построим мне дом, и ты построил вот такой дом. Теперь покажи, живи себе на здоровье. Где ты будешь кушать, готовить тут, в этом зале. Где ты будешь здесь принимать ванну, душ, в этом зале. Где ты здесь будешь в кровати ложиться спать. То есть, поэтому должна быть мудрость. Мудростью дом строится до того, как оно утвердится. Мудростью человек в чертежах строит настоящий дом. Поэтому любой человек, кто будет строить, даже современные цивилизованные города и страны, тебе не дадут разрешение строить без проекта или эскиза. Что-нибудь ты должен сначала иметь вот на теории, то есть мудрость. То есть это человек, который написал и разрисовал это. Это еще нету этого дома, нету еще территории, нету еще места, нету еще физически, но уже построено в проектах. Я тебе скажу, если у тебя уже есть проект, эскизы и проекты утвержденные, полдела уже сделано. Не в курсе? Это мудростью. Но без чертежа, без проекта, что ты тогда строишь? Это просто фантазии. Дом строится мудростью на чертежах, а утверждается разумением. Что значит утверждается разумением? Потому что теперь человек должен брать этот чертеж, или объект, или как, да, чертежи эти, проект, а потом понимать этот проект. Разумением нужно разбираться, потому что если, допустим, вам дадут кому-то из вас теперь чертежи, какой-то проект, чертежи какие-то, здания, говорят, теперь строй. Ты будешь смотреть, что это, как это будет, домом будет. Однажды, когда мне дали проект дома, я говорю, это же рисунки. Это же всего лишь, а как это строить? Кто построит? Как это? А с этого будут строить, что-то получится с этого. Это же одна страница, вот. Одни рисунки, что это строить? Как это, откуда берут? Вот что мы имеем еще разумение. Вот человек, который имеет разумение, придет и построит тебе дом. Придешь и будешь жить там. Вот о чем говорится. И то же самое, не просто физически дома, я просто это как пример. Так? Таким же образом,
Допустим, прежде чем ты сможешь построить церковь, успешную церковь и так далее, у тебя должна быть мудрость от Бога. Что такое мудрость? Это как чертежи эти. Понимание, что я хочу. Структуры, рисунки. Ага, должна быть такая группа. Ага, должны быть учителя. Ага, должны быть проповедники. Ага, должны быть группа прославления. Ага, то есть, как люди строят чертежами, вот мудрость, вот это мудрость, Бог тебе дает понимание. Сверхъестественное понимание того, что ты хочешь. И понимание, как это делать. Потому что чертежи и мудрость, которые утверждаются дом, чертежи, они тебе дают, это мудрость, или чертежи, или проект больше, чем практическое строение. Оно больше. Почему? Потому что практическое строение это только материалы принести и все. И потом по стандарту, просто по чертежам, просто перекладывать эти самые чертежи, кирпичи и все. А самое главное, основное, это мудрость. Вот то же самое, все то, что ты добьешься в жизни, начнется с того, что у тебя будет внутри. То, что Бог тебе откроет, понимать. То, что какую мудрость Он тебе вкладывает. Как это должно быть, как ты это понимаешь, видение, мы называем это. Понимание в сердце, понимание в душе, понимание твоей жизни. Какая мудрость, какие чертежи у тебя про твою жизнь. Какие чертежи у тебя про твое будущее. Какие чертежи у тебя про сегодняшний день твоей жизни. Какие чертежи у тебя про завтрашний день твоей жизни. Какие чертежи у тебя в отношении семьи. Какие чертежи у тебя в отношении работы. Какие чертежи у тебя в отношении общества. Какие чертежи у тебя в отношении финансов и так далее. Какие чертежи. С этого все и начинается. И вы понимаете, что я имею в виду. Мудростью устрояется дом. Любой дом имеется в виду. Любой дом. Но вы знаете, что порой ты не сможешь иметь мудрость без знаний. Знание приобретенное превращается в мудрость. Приобретенное знание очень часто превращается в мудрость. Поэтому мы учимся, поэтому мы двигаемся вперед. Так? А разумением это уже детали. Понимание деталей, как утвердить. Это то, что утвердить. Допустим, человек может написать проектов, сколько хочешь проект. Но это разумение утвердить, соберет вместе и поставить это в осуществление. Дом строится мудростью, устрояется дом, и разумом оно утверждается. Это понятно? Итак, вернусь к тому, что я говорил. Успех не бывает случайности. Нет случайного успеха. Человек, который ждет случайного успеха, он деградируется. Человек, который ждет случайный успех, это как поезд, который стоит. Проходит мимо, событие проходит мимо тебя. Поколение проходит мимо тебя. Двигайся вперед. Трудом и постоянным обучением. И никогда не поставить точку над «и». Никогда не думал, что ты уже приехал. Даже если тебе 80 лет. Ты можешь всегда развиваться. Ты можешь всегда что-то принести людям. Ты можешь пользу принести себе, обществу и Богу. Аминь. Вот такие люди, которые поймут это и будут жить согласно этому. Это люди, которые готовы для следующего тысячелетия. Это только таким менталитетом мы с вами сможем быть готовы и быть снаряжены для следующего столетия. А то расплох составит нас мир. Я не имею в виду только технически, потому что я говорю про компьютер, некоторые думают, все, я не умею работать на компьютере, я уже пропал. Не. Это во всех направлениях. Если ты будешь хорошо работать, тебе не надо будет работать на компьютере, наоборот, на тебе будут работать на компьютере. Ты будешь наниматик. Но для этого, чтобы нанимать, значит, тебе еще должно быть еще и выше.
Аминь. Но поэтому Бог, который, Бог есть на небе, но Бог не исключает мудрость, Бог не исключает разумение. Очень часто, допустим, по воскресеньям и по четвергам я проповедую о духовных чисто вещей, как Бог сверхъестественно может помочь нам и так далее. Но кроме того, что Бог помогает нам, слава Богу, Он тоже и через Его слова помогает, дает нам знания, дает нам откровение. Вот это самая большая Его помощь. Как нам понять жизнь? Он дал нам жизнь, и Он дает нам его понять. Так что, давайте посмотрим дальше это местописание. Притчи, 24 стих. Мы уже поняли, что мудростью устрояется дом, разумением утверждается. И 4 стих еще интереснее. Потому что построить дом, все класс, квартира есть. Но кто из вас знает, что нужно еще мебель в этой квартире? Я это выяснил. Когда Бог подарил квартиру. Я думаю, что когда Бог подарил квартиру, все будет решено. Оказывается, это полдела. Нужно было делать ремонт. Нужно было покупать, мебель и так далее. Квартира голая, это не очень большую пользу приносит. Надо еще оборудовать эту квартиру. Правильно? Поэтому то же самое в духовном мире. Мы можем приобрести знания, мы можем приобрести мудрость и так далее. Но 4 стих говорит, и с умением внутренности его наполняются всяким драгоценным и прекрасным имуществом. Вы поняли это? То есть дом строится мудростью, разумом утверждается, а с умением. То есть мудрость, разум и умение. А умение помогает внутренности этого дома наполнять всяким драгоценным и прекрасным имуществом. Непонятно? То есть умение уже тебе помогает, потому что то знание и мудрость, которые ты приобретаешь, ты должен еще и делать. Вот умение, то, что говорится умением, это то, что я назвал прежде всего трудом. То я сказал, что два пути к успеху. Это труд, то есть, как я сказал, hard work. Да, самоотверженный труд, да. Вот, это то, что имеется в виду. Именно это, когда, значит, но если просто трудиться без знания и мудрость, я сказал, что это ноль. Но когда есть мудрость, это сначала. То есть это основание. Тогда есть потом разумение. Так, а потом тогда твой труд будет целенаправленный. Я вам скажу что-то. Вы знаете, наверное, возможно, если считать по количеству, получается, что у нас самая большая церковь на Украине сегодня. Но, поймите, может быть еще победа, я не знаю, 3000. Поймите, что если честно говорить, есть слишком много пастырей, которые я даже знаю, которые лучше меня трудятся и работают. Знаете, молятся больше меня, работают больше меня. Их много. Не просто в Киеве, их много даже в провинции. Очень часто, когда мы видим результат какой-то, мы думаем, этот человек значит, он самый вообще лучший, значит. Он больше знает, он больше молится, значит, он больше. И очень часто люди приходят ко мне и говорят, пастор или брат, сколько ты молишься-то? Они хотят слышать, допустим, 6 часов, 4 часа. Били, да, но это не основное, Это то, что я говорю здесь. So, ты можешь работать много, но если не будет основания мудростью и разумением, то есть если не будет самообучение, это постоянно, труд должен согласоваться с тому, что ты знаешь. Труд должен быть только то, что приносит в исполнение мудрость и
разумение, которое у тебя уже было. То есть ты раньше приобретаешь мудрость, разумение и умение или трудом, ты просто уже привносишь в исполнение, только уже осуществляешь. Понимаете, что я имею в виду? Приводит в исполнение те багаж мудрости и разумения, которые у тебя были. И в этом я и выигрываю. И я бы сказал, и в этом и Генри выигрывает. Потому что мы иностранцы, и во многом мы открыты. Мы читаем много, мы видим много примеров на английском, и мы видим другие. Приобретаем мудрость и разумение. Конечно, это другое дело, что ты скажешь, что но есть же другие африканские пастора. Почему у них маленькие церкви? И в Киеве, и по всей Украине. Ну, как тебе сказать? Да, не в этом все, но это большое дело. То есть мы не можем, еще есть Бог, конечно, но это есть принципы Божьи, правильно? Это есть принципы Божьи. То есть приобретай мудрость и разумение, а потом трудом ты принесешь это в исполнение. Я даже скажу, многие из вас, из наших пасторов, которые здесь присутствуют, вы имеете большое преимущество, потому что мы проводим эти учения постоянно. Многие пастора, которые просто сами двигаются, ты ограничен тем, что ты знаешь, ты ограничен тем, что ты достигаешь. Да, поэтому то, что у нас есть возможности, вообще члены церкви, получить такие учения, это определяет тоже нашу судьбу во многом. Того, что мы достигнем. Конечно, мы еще и знаем, что то, что человек, поэтому умение это очень важно. То есть последний, третий пункт, который мы говорим, труд. Потому что одно дело, что ты знаешь, но другое дело, будешь ли ты исполнителем слова. Вы понимаете меня, да? Одно дело, что ты слышал много чего, но другое дело, насколько ты исполняешь того, что ты слышал. Итак, мудростью устрояется дом, и разумом утверждается, и с умением внутренности этого дома наполняется всяким драгоценным и прекрасным имуществом. Именно с умением, трудом. Так что мы возвращаемся к определению успеха. Что приводит к успеху? Мы говорим, то, что приводит к успеху, я говорю, труд, самоотверженный труд, но это как бы потом, скажем лучше, не прекращающийся процесс обучения, самообучения, приобретения мудрости, разумения. Зачем мы учимся? Только для этого. И самоотверженный труд. Вот две вещи. Продолжающее приобретение мудрости и разумения, то есть самообучение, и следующее труд. Это построить дом, это утвердить этот дом, и это наполнить этот дом, этим домом имуществом. Остальное это просто уже, если ты не прекращаешься, ты просто уже улучшаешь того, что уже имел. Аминь. Многие из нас, допустим, возьмем советское время. Кто здесь старше 30? Вы жили в советское время. Ага, хорошо. Многие из нас, вы посмотрите на нашу профессию в советское время. И кем мы работали с вами 10 лет, 15 лет, 20 лет тому назад. Очень интересно, да? Если классически смотреть, многие из нас уже не вписываемся в сегодняшней действительности. Правда? Уже не вписываемся просто. Просто уже не вписываемся. Конечно, может быть, есть такие, которые и остались такими же системами, такое же, это самое. Но люди, которые живут в обществе, в этом обществе, я думаю, это и есть причина, почему основная масса людей не работает в нашей церкви. И вообще в нашем обществе. Потому что они не жили по этим принципам. Они не приобретали мудрость и разумение. Они не были успешными. Они не умели успех. Хотя в советское время у них была работа, все, зарплата стабильная. Но теперь другая обстановка и другая ситуация. Они сразу теряют работы,
сразу теряют зарплаты, сразу теряют статус в обществе, сразу теряют престиж, сразу теряют стабильность в жизни. То есть хаос наступает. Почему? Потому что они были, как они есть. Но если бы они развивали дальше, приобретать мудрость, приобретать разумение, они всегда найдут себя в какой-то, всегда найдет себя примирение. Вы понимаете, что я говорю? Так что успешный человек и суть успеха человека заключается в нем, что он приобрел для себя, что он умеет, что он знает. Не только то, что он приобрел, когда он учился в университете 20 лет тому назад. Но способность еще продолжать развиваться и учиться. Допустим, кто-то из нас скажет, Бог меня спас, хорошо, ну что дальше? Да, что дальше? Я был алкоголиком или наркоманом, я уже не пью, не колюсь, но уже пришел в церковь. Ну что дальше? Ну что дальше? Все. Поэтому это не успех еще, что ты уже освободился от наркомании. Это не успех еще, что Бог уже тебя спас. Он спас тебя, чтобы поставить тебя на дорогу успеха. Это значит, теперь ты приобретаешь мудрость и разумение. Что это значит? Это продолжающий процесс. Это путь, это жизненный, когда человек настраивает себя на то, чтобы учиться по-новому, чтобы приобретать навыки, знания, способности. Каждый день, каждый раз. Каждый день, каждый раз. Это ты должен настроить себя таким образом. Допустим, в нашей церкви, у нас в церкви есть компьютер, есть интернет. Если кто-то действительно имеет желание, мы пустим бесплатно, работайте по ночам, когда офис заканчивается. Приходите, учитесь, обучайте себя, улучшайте свои навыки. Если ты будешь уже знать, как работать на компьютере или в интернете, или ты уже не пропадешь в этом веке. Или научись чем-то другим. You know. Так как пример, допустим. То есть человек, который понимает правильно жизнь и понимает секрет, тайны успеха, знает, что успех заключается в процессе, это движение. И нужно постоянном движении, в процессе обучения, в процессе приобретения мудрости и навыки. В процессе, постоянном движении. Приобретение мудрости и навыки. Мудрости и навыки. Плюс тому, иметь труд. Иметь желание трудиться, выложиться, вкладывать себя. Как он сказал, Василий сказал, само отверженное трудиться. Готовность это делать. И тогда покажи мне в любой стране ты выживешь. В любой стране ты будешь успешным. Возьми меня сейчас. Допустим, меня отец выгнать. Выгони меня с Украины. Я могу потерять или страдать ровно полгода. Но больше полгода в любой стране я не буду страдать. Это дискомфорт на время. Почему? Потому что мой успех самый большой не в том, что я уже построил, или что я строил вчера. Мой успех сам себе заключается в этом метр 72. Метр 72, 80 килограммов. Вот где успех мой. Все. Если это еще двигается, еще где-то существует, возьми его и помести его в Китай.
И в Китае найдет себя. Я могу вам спорить с вами. Особенно пересади его в Африке. Меньше 6 месяцев будет. Породистое дерево. Породы своему. Породистое дерево. Да. И ты должен быть таким человеком тоже. Я хочу, чтобы наша церковь была такая контингент людей, особенно лидеры. Чтобы мы были настолько нужными и важными, чтобы мир этот не сможет делать без нас. Потому что мы знаем то, что мир не знает. Мы имеем Библию. Мы черпаем оттуда такие жемчужины. Но не просто нужно черпать эти жемчужины. И черпать. Нужно их применять в жизни. Нужно жить по них. И тогда настоящий успех приходит. Вот где роль труда. Вот где роль самоотверженный труд. Наташа поехала в Израиль. Еле-еле приехала. Почему? Потому что они уже услышали, что человек трудится в какое-то направление, чтобы реабилитировать людей. Но давайте начните подобное здесь. Человек найдет себя, потому что он что-то приобрел. Так что не теряй того, что ты уже имеешь. Давайте будем приобретать больше, будем использовать больше того, что мы имеем, еще будем приобретать больше того, что мы не имели. И будем все это использовать, реализовать во славе Божьей. И вы знаете, что еще будет интересное? Помните Псалом 110, который мы читали? Потому что это будет настоящий успех, приобретенный по правде, по правоте и истине. И знаете, что будет? Это успех, этот труд будет твердый, утвержденный на веки и веки. Это не будет сиюминутный успех. Это не будет успех, как, который бывает на 2 года или на год. Потому что если вы это делали правильно, по правде и истине, написано, все дела его рук тверды на веки, потому что были созданы по правде, по истине. И не стесняйтесь учиться. Не стесняйтесь говорить, что я не знаю, как это делать. Я не знаю, как это делать. Покажите мне. Не стесняйтесь учиться у своей жены, у своего мужа, у твоего ученика, у твоего студента, у твоего начальника, у твоего знакомого, у твоего друга. Не стесняйся учиться. Не стесняйся сказать, что я это не знаю. Вот скажи мне это, как мне это делать, давай пойдем. То есть, это знак прогресса, когда ты жаждешь к знанию. Это не знак отсталости, это не знак примитивности. Не. Это знак прогресса. И самое интересное, когда это все утверждены на правде и истине, это будет стоять. Братья и сестры, я, допустим, знал, что дьявол не разрушит. Пускай прокуратура делает, что он хочет. Пускай государство делает, что он хочет. Пускай даже веганы сандеи. Пускай даже разрушит формально церковь слова веры. Это не разрушится все равно. Вы знаете, потому что дела его, которые основаны на правде и истине, тверды на веки. И эта церковь слова веры, вы увидите, мы будем, может быть, на небе тогда. Но тогда вы будете свидетелями моего слова. Что эта церковь, потому что имеет хороший фундамент, будет одна из церквей, которая соберет последний урожай для Бога. То есть она будет здесь, когда Иисус придет с неба. Аминь. Доживет. Может быть, Иисус придет через 1000 лет, через 2000 лет. И это будет еще приобретаешь душу все равно Богу. Может быть, это будет под другим названием. Может быть, это будет при других зданиях, других это самые люди, другие поколения, но это будет иметь историю, исток. Будет продолжать душу отвоевать для Господа. Поэтому
Даже когда нас уже не будет, наш плод продолжает, наше дерево, семя, посеянное, продолжает принести плода. Вот почему мы работаем. Мы не хотим просто иметь 7-минутный успех. Мы не хотим просто иметь какой-то, делать какое-то сегодняшнее дело. Нет. Мы смотрим дальше. Мы смотрим дальше. Поэтому вы как лидеры, или как люди, которые служащие в этой церкви, знаете, что ваши дела останутся на веки и веки. Поэтому давайте постараемся, если мы хотим, чтобы наш кусочек, допустим, это дело останется, но счита кусочки. Уже в это время, к этому времени уже все вымрет. Если ты хочешь, чтобы твои кусочки в этом деле осталось на веки и веки, сделай это по правде и истине. Что я имею в виду кусочки? Допустим, 4 года назад у нас было 15 домашних групп во всех районах и в Борисполе. Я вам скажу, из этих 15 домашних групп есть некоторые из них, которые ходили 30 человек, 50 человек, есть некоторые из этих домашних групп, где уже ни одного уже нету. Кусочки их умерли. Но церковь не умерла. Наоборот, возрастала за это время. Но твой кусочки, как мы говорим, кусочка, где она будет? Выдержит, умножится, будет ли развиваться или вымереть? Шестичка, свой шестичка. То есть некоторые домашние группы, где люди ходили, и теперь ни одного человека нет, и включая лидера. Уже умерли, уже потупили в мир, уже вообще отступили до такой степени. Вообще никого уже не осталось. Есть целые домашние группы, целые районы, целые такие. Но за это время, те, кого они привели, может быть, или те, которые другие привели, продолжают развиваться. Допустим, есть некоторые из вас, что я имею в виду, которые кто-то привел вас. Но это человек, который привел вас, сам уже вообще вы даже не знаете, где он находится. Есть такие, нет? Есть такие. То есть человек, который привел вас, вы говорите, где он? Уже все, уже вообще. А вы плодитесь. Видите, как Бог продолжает свою работу? Так что это не зависит от человека, но давайте мы будем насколько внимательны к себе, своим делам, что нет, мое да живет. Мои дела будут жить на веки и веки, во имя Иисуса. Не просто на минутно, не просто какое-то время, нет, всегда во имя Иисуса. Аминь. Давайте вернемся к притчам там. 24 стих, глава, 5 стих. Я спокойно учу, потому что мы рассчитываем, что у нас будет ночная молитва, я все равно остаюсь. И я думаю, что мы все остаемся. Только 11 ночная молитва начинается. Так что просто никто не спешит. Пока я предполагаю, да. 5 стих. Так что если вы из тех, которые не ходят на домашние группы, перестройте свой менталитет. Человек, который хочет быть успешный, он не ищет спокойной жизни. Он не ищет комфорт. Конечно, если у вас есть работа с утра завтра, я советую вам идти отдохнуть. Но в принципе, если вы имеете возможность, нужно начинать ходить на домашние группы. И строить свои чертежи. Вы знаете, я говорю про чертежи довольно долго. Чертежи начинают строить молитвы в духовном мире. Потому что некоторые из этих, то, что мудрость, мы говорим, что чертежи строятся, но мудрость строится дом, и так далее, чертежи в духовном мире. Это же в духовном мире. Мы же, когда мы говорим про чертежи, мы же не говорим, что вы должны рисовать физически. Но мы рисуем, мы создаем и в духовном мире. Это осуществляется в духовном мире. То есть, это когда ты молишься, это когда ты понимаешь, когда ты слушаешь слово, когда ты, в духовном мире это все осуществляется. Притчи 24, 6 и 7 стихи.
Поэтому с обдуманностью веди войну твою. С обдуманностью. И успех будет при множестве совершенный. После того, что подтверждает то, что мы говорили, у множества совершенный, это то же самое, что приобретает мудрость и знание. Так? И успех будет при множестве совершенный. И, конечно, поэтому с обдуманностью веди войну твою. Приобрести знание, приобрести мудрость. Должна быть над чем обдумываться, потому что ты уже получил мудрость, ты уже получил знание. С обдуманностью, толково нужно работать. Не просто трудиться как-то, но когда ты приобретаешь мудрость, разумением, тогда ты сможешь толково, с обдуманностью вести свою войну. У всех нас есть войны в своей жизни. Сражения, которые мы должны выигрывать. Жизненные сражения. Что такое успех? Человек, который успешный, это человек, который свои жизненные вызовы уже выиграли, которые одержали победу над своей войной. Война жизни — найти свое место. Понял, к чему Бог тебя создал или призвал, и найти свое место, и развивать это, осуществлять это, состояться. С обдуманностью, чтобы совершить это, нужно иметь мудрость, разумение. Для глупого слишком высока мудрость. Поняли? Для глупого мудрость, так тяжело, я уже не могу, мне поздно, значит, я опоздал. Тяжело, как это ходить на занятия, как это считать, что-то, короче, он найдет какую-то причину, 1001 причин, чтобы сказать, что мудрость это не для меня, значит. Это же правильно, все правильно, конечно, здесь написано, я тебе. Для глупого слишком высока мудрость. И у ворот не откроет он уст своих. Я лучше помолчу. Я лучше здесь, ничего не скажу, ничего не буду делать. Пассивность такая. Это легче всего. Легче всего сдаваться и сказать, что нет, ничего не буду, я уже все, я уже пропадший. Я уже никакой, я уже опоздал, я уже поздно. Люди находят 1001 причину, чтобы сказать, что нет, я уже не подходящий, я уже не то. Мудрость слишком высока для глупого. Кем ты окажешься сегодня, брат и сестра? Мудрый, который приложит дорогу своему успеху, или же глупый, для которого мудрость слишком высока. Каким ты окажешься, дорогой? Где ты будешь из них? Давайте станем, будем молиться. Что Господь, нет, я все-таки буду из мудрых, которые приложат свою дорогу к успеху. Нет, я все-таки буду из мудрых. Давайте будем молиться. Господь, помоги мне приобрести мудрость и разумение. Аллилуйя. Мы будем молиться. Обратись к Богу, скажи, Господи, помоги мне. Господь, помоги мне больше совершенствоваться, больше утвердиться, больше, Господь, больше подняться выше, Господь. Я не хочу, чтобы мудрость стала слишком высока для меня, чтобы я не был из тех, которые будут сказать, нет, мудрость слишком высока, но чтобы я достиг ту высоту, которую ты мне призываешь, Господь. Помните, успех – это не случайность. Успех – это не случайность. Не бывает случайного успеха. Давайте помолимся
нужно проложить свою дорогу к успеху. Как? Трудом, самоотверженным трудом. Нужно проложить свою дорогу к успеху. Как? Приобретение мудростью. Нужно проложить свою дорогу к успеху. Как? Приобретением разумением. Потому что мудростью устрояется дом, разумением утверждается и умением или трудом наполняется имуществом. Аллилуйя. Давайте будем молиться, что Господь помоги нам, Господь. Мы отдаем себя в Твои руки. Я отдаю себя в Твои руки. Помоги мне состояться. Помоги мне быть таким, который я должен быть. Оши катамо рике сели риама хакатила ламо хосиндери яла бахаяя. Илала махаса яла махалара махалара махалия. Мы не ищем быстрого или случайного успеха. Мы не ищем суеминутный успех, который не надолго. Только то, что основано на истине и правде, утверждается навеки. Утверждается навеки только дела, которые утверждены на истине и правде. Отдай себя в руки Божьи. Поговори с Отцом. Скажи: Господь, я верю, что я еще состоюсь. Я верю, что со мной что-то еще выйдет. Я верю, Господь, что Ты со мной что-то еще получится. С меня что-то выйдет. С меня что-то получится. С меня получится что-то. С меня что-то с меня получится. Я состоюсь в служении. Я состоюсь в семье. Я состоюсь в браке. Я состоюсь в личной жизни. Я состоюсь в профессиональной жизни. Я состоюсь в служении Богу. Я исполню свое призвание. Я найду свое место в жизни. Ила махаламу сикетерия махаяндая. Когда пастор молился в духе, я знаю, было пророчество у него в духе. И Бог мне дал как бы толкование. Было такое сказано, что вооружайся, народ мой, для этой битвы. Поднимись в духе и возьми меч, слово мое, вооружайся. И просто сразу Бог дал мне слово, как бы подтверждение, сказал, что я хочу остановить кровопролитие на этой земле. Хочу остановить беззаконие. Хочу разрушить твердыни. Хочу осветить эту землю. И ты, мой народ, которого я приготавливаю к этому сражению. И сразу пошло мне слово просто из Библии. Поднимается на тебя разрушитель, охраняй твердыни, стереги дорогу, укрепи чреза, собирайся с силами, ибо восставит Господь величие Иакова, как и величие Израиля. Аминь. И я верю, что это просто то, что Бог будет делать, что Он будет действительно. И у вас было просто пророчество, пастор. Да, спасибо. Значит, когда пастор молился, Дух Святой, он говорил: смиряйте сердца. И Филиппийцам 4 глава, 8 стих. Он говорит: наконец, братья, что только истинно, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетель и похвала, о том помышляйте. Аллилуйя. Спасибо.